В последние дни все больше возникает новостей о том, как регулировать криптовалюты в России, стоит ли их запрещать, либо полностью разрешить. И вот сегодня Ассоциация банков России выпустила вот такое предложение. Они предлагают вводить уголовную ответственность для тех, кто хранит свою крипту вне бирж, то есть на обычных некастодиальных кошельках. Ассоциация банков России считает, что такой подход очень логичный. И вопрос у них состоит только в том, что либо сразу вводить уголовку за хранение крипты на таких кошельках, либо вводить ее просто за то, что ты отказался давать доступ к такому кошельку. И, кстати говоря, это не просто какой-то треп. В Росфинмониторинге заявили, что предложение банкиров заслуживает внимания. В Минфине заявили о готовности рассмотреть инициативу. И лишь отдельные депутаты и эксперты, в свою очередь, заявляют, что это слишком радикальная и труднореализуемая мера. Но по поводу труднореализуемой я бы поспорил. В последнее время только так проблемы и пытаются решить. Запугиванием, посадками и большими штрафами. Все дело в том, что такие криптовалюты на неподконтрольных кошельках просто невозможно взыскать, например, с должников. В случае установления связи должника и анонимного криптокошелька перед лицом может быть поставлен выбор: либо выдать ключ, либо подвергнуться наказанию за сокрытие имущества в форме цифровых активов. Установление ответственности по замыслу банкиров позволит предотвращать отток капитала посредством открытия некастодиальных криптокошельков. То есть, когда говорится о вывозе криптовалюты из страны, она им сразу нужна, и это считается капиталом. Когда рассмотреть легализацию и оборот криптоактивов, так это максимум имущества, которым ты не имеешь права расплачиваться. Уголовно-правовой подход позволит уравнять всех субъектов крипторынка в качестве лиц, обязанных платить налоги, и позволит снять противоречия между подходами Банка России, который категорически против крипты, и Минфина, который настроен более лояльно. Сейчас у правительства существуют две проблемы. Во-первых, анонимность владельцев кошельков, и во-вторых, техническая сложность их вскрытия без согласия собственников. Хотя уже сейчас существуют и активно используются технологии по деанонимизации владельцев криптоактивов. И правоохранительные органы уже давно прибегают к услугам таких специальных компаний, которые могут отслеживать цепочки транзакций в блокчейне и таким образом устанавливать принадлежность криптоактивов к конкретным лицам. Цена одной такой услуги составляет порядка 10 тысяч долларов. И, видимо, сейчас они подумали, зачем нам тратить такие деньги, когда можно просто завести уголовку на человека и посадить его на несколько лет. Ну а затем в застенках просто выпытать у него ключи от кошелька. По сути, ввести уголовную ответственность можно, но отслеживать наличие таких кошельков у граждан практически нереально. Взломать их без пыток и угроз тоже затруднительно. Да и вообще, как можно быть уверенным, что какой-то конкретный анонимный кошелек принадлежит конкретному человеку? Например, ФСБшники придут, скажут: это твой кошелек, давай нам пароли, а он фактически не его. И человек будет говорить, что у него нет паролей, кошелек не его, но и за отказ предоставить ключи, которых вполне может не оказаться у человека, просто этого человека будут сажать на несколько лет. И вот сейчас, чувствуя свою беспомощность, власти пытаются как-то заставить россиян задекларировать всю свою криптовалюту, предварительно прописав все нюансы и способы в законодательстве. Напишите в комментариях, готовы ли вы платить налоги и декларировать свою крипту, если введут уголовную ответственность за ее хранение на обычных криптокошельках, а не на биржах. На биржах-то они и сами доберутся до вашей крипты. Еще одна интересная новость — это анонимайзер Tornado Cash блокирует адреса из санкционного списка. Tornado Cash всегда славился тем, что помогал отмывать ворованную криптовалюту у различных хакеров. Но сейчас они решили встать, так сказать, на сторону добра и присоединились к санкциям против северокорейских хакеров. Они начали блокировать доступ к интерфейсу для адресов, которые попали под санкции. На данный момент в список они добавили 3 адреса, судя по записи в Твиттере. Но не все поддержали действия и выбор Tornado Cash. Некоторые пользователи раскритиковали поступок за его бессмысленность. Ведь санкционные адреса не получат доступ только к интерфейсу. По факту хакеры и дальше могут пользоваться смарт-контрактами. К тому же им ничего не мешает просто отправить крипту на другие адреса, которые не попали под санкции. И я думаю, в Tornado Cash это прекрасно понимают, просто, видимо, на них наехали какие-то правоохранительные органы из США, заставив сотрудничать. Ну и Tornado Cash сделали вид, что они подчинились. Хотя при желании все это можно обойти. Еще одна новость про хакеров. На этот раз разработчики MetaMask предупредили об опасности хранения данных в Apple iCloud. Они разослали пользователям предупреждение об опасности хранения данных в этом облачном пространстве. А все из-за того, что возможен фишинг. При настройках по умолчанию устройств Apple, в том числе iPhone, iPad и Mac,
сохраняют защищенное паролем хранилище MetaMask в облачном сервисе iCloud. И если злоумышленники с помощью фишинга смогут получить доступ к сервису и пароль будет недостаточно надежен, то пользователи рискуют просто потерять все свои средства на кошельке. Поэтому, если кто-то здесь пользуется MetaMask и техникой Apple одновременно, стоит убрать эту настройку из своих устройств. Президент США Байден выбрал на пост вице-председателя ФРС экс-советника компании Ripple. Он предложил Сенату согласовать на эту должность бывшего консультанта по криптоиндустрии. Этим кандидатом стал Майкл Барра. Предыдущего кандидата Сенат отверг. Теперь они должны проголосовать за назначение нового вице-председателя Федеральной резервной системы. Майкл Барр был принят на работу в совет директоров Ripple Labs в 2015 году после заявления, что инновации в платежах могут помочь сделать финансовую систему более безопасной, снизить затраты и улучшить доступ и эффективность как для потребителей, так и для бизнеса. Вполне возможно, этот человек и не будет назначен на должность вице-председателя ФРС США, потому что ранее его кандидатуру отклоняли, когда его предлагали на пост руководителя управления валютного контроля США. Ну а что касается ФРС, то в экономическом календаре на эту неделю существует вот такая запись. 21 апреля в четверг в 18 и в 20:00 по московскому времени будут выступления Джерома Пауэлла, выступление главы ФРС. Вероятнее всего, он что-нибудь опять скажет по поводу ключевой процентной ставки, что может повлиять на увеличение волатильности не только на основных рынках, но и на крипторынке. Также на этой неделе и выступление председателя Европейского центрального банка Лагард. Она будет выступать также 21 апреля в четверг в 20:00 и в пятницу 22 апреля в 16:00. Давайте еще посмотрим несколько статистических показателей. Шорты, лонги. На небольшой коррекции биткоина упали у нас также и шорты. Минус 2,6% за последние 24 часа. Ну и на динамике видим, что особо это динамику не поменяло. Лонги также по-прежнему потихонечку растут, шорты с колебаниями, но также идут в рост. Что касается настроения, сегодня индекс страха и жадности показывает цифру 24, упали из просто страха в экстремальный страх. Вчера у нас была цифра 28, ну и по ликвидациям, как ожидалось, их количество резко увеличилось. Не так, чтобы их стало очень много, но их стало выше среднего. Почти 78,5 тысяч трейдеров лишились своих денег. Забрали у них 226 миллионов долларов, и, конечно же, большинство из них это лонгисты, почти 89% из всех, кого ликвидировало. Видим, что показатель ликвидации лонгов резко пошел в рост, но он достаточно низок в сравнении даже с ликвидациями 11 апреля, поэтому, я думаю, движения, которые могут показать еще больше ликвидации, у нас еще впереди. Но что касается графика биткоина, здесь у нас без особых изменений. Локально мы идем по-прежнему вниз, никаких заходных и отскоков нет. Глобально сценарий остается прежним. Треугольник ABCDE. Вполне возможно, мы завершили волну D и развиваем волну E. Есть еще вариант, при котором волна D у нас по-прежнему еще не сформирована и будет растягиваться. Но это также лонговый сценарий, поэтому я беру самый возможный, по моему мнению, на данный момент. Из конкретных моих торговых решений здесь просто ожидание. Жду, когда будет сформирован разворот. Пока его здесь нет. Единственное, что дало нам при этом снижение, это формирование вот этой дивергенции. На индикаторе мы сформировали дивергенцию, то есть у нас цена обновила вот этот лой, установила новый минимум локальный, а индикатор нет, поэтому здесь такие вот расхождения. Это еще один фактор, говорящий о том, что вскоре, может быть, если не разворот, то достаточно хороший отскок наверх. К тому же мы далеко ушли вот от этой скользящей средней, вполне можем в скором времени хотя бы до 43 вернуться. Но я торгую по фактам, поэтому ждем, когда будет подтверждение разворота, и тогда уже можно будет рассчитывать какие-то цели на восходящее движение. Пока локально здесь также все идет вниз. Если говорить об эфириуме, здесь совершенно такая же ситуация. И глобально, вполне вероятно, мы находимся в волне Е, и локально также мы находимся в нисходящем движении, сформировав на этом проливе вниз дивергенцию на индикаторе. И в конце ролика еще одна новость, которая вышла как раз таки во время записи этого ролика. Роскомнадзор модернизирует оборудование для суверенного Рунета. Они планируют увеличить пропускную способность оборудования с функцией глубокой фильтрации трафика. Естественно, это для того, чтобы побольше блокировать сайтов. Главной задачей является помещение
создание большего количества сигнатур для распознавания трафика с заблокированных ресурсов. Кроме того, модернизация сможет способствовать созданию национальной системы защиты российских ресурсов от DDoS-атак. И источники в Роскомнадзоре сообщают, что может все это завершиться уже к осени текущего года. Как говорится, даешь больше заблокированных сайтов, даешь больше цензуры, и все это в течение этого года. Благодарю тех, кто досмотрел видео до конца, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал и на телегу. Всем удачной торговли и счастливо!